окончательнее пасть. Я от горечи целую всех, кто молод и хорош. Ты от горечи другую ночью за руку ведешь, ночью за руку ведешь. Горечь, горечь, вечный привкус на губах твоих острость. Горечь, горечь, вечный искус, окончательнее пасть. С хлебом ем, с водой глотаю, горечь горе, горечь грусть. Есть одна трава такая, на лугах твоих, о, Русь, на лугах твоих, о, Русь. Спасибо. Спасибо, что вы нас вернули к молодости, к прошлому. Ах, милая Оля, как это все безнадежно далеко. Молодость, весна, любовь. Тоскуете по России? Тоскуем. Криком кричим по ночам. Слезами горькими обливаемся. Господи, пусть посадит. Пусть. Но потом ведь выпустит. И будет снова трава. Русская. Своя. Река. Лес. А вы очень провинились перед советами во время гражданской. Вы знаете, в общем-то, я ведь военный. Случалось убивать. Всякое было. Всякое. Не простят? Не знаю. Но мне кажется, путь к прощению никогда не отрезан. Правда? Я тоже всегда ему говорю, пойди в консульство. Где это консульство? Прости. Да и расправа здесь короткая. А вы могли бы помочь нам в случае чего?
Вы не так меня поняли. Я такой же желтый лист, как и вы. А вот хозяин у вас не желтый. Бандит и сволочь первостатейная. Вы думаете, на границе с Советом юшку кто пускает? То-то. Только я вам ничего не говорил, дрожайшая. Понимаете? Ничего. Зря вы. Зря придите. Пусть привыкают. У них другой жизни не будет. Разве что хуже. Господа офицеры! Господин полковник, выпускной курс Академии Генерального штаба собран. Здравствуйте, господа офицеры! Прошу садиться. Господа офицеры, 2 года, в течение которых мы проходили теоретические дисциплины, перемежая теорию с практическим уничтожением красных вдоль советско-маньчжурской границы, остались позади. Нас объединяло братство и наш девиз: национализм, социальность, монархизм. Сегодня мы пришли к финишу. Его императорское высочество, великий князь Николай Николаевич, местоблюститель российского престола, и вождь нашего союза младороссов Александр Львович Казымбек поздравляют каждого из вас с следующим чином и желают успеха в святой борьбе против большевиков. Господа офицеры, ура! Еще один станкач. 27, 28, 29. Шестьдесят. 62. Третий станкач. 65. 69. 70. Ко мне! Долго еще? 那个村子还远不远？那座小山看见没看见长官先生？ Он спрашивает, видит ли командир сопку. 当官的都能看到。乡村就在山脚下边。什么什么？小村就在山脚下边。公社社员都是布尔什维克。 Он говорит, подножие сопки – деревня. Там живут большевики, коммунары. Вперед. Теперь давай на заставу. И как можно быстрее. Доложишь начальнику, банда, мол, движется по направлению к коммуне. Мы с Богдановым ударим по ней с тыла. Задержим. Только ты давай, браток, быстрее. Есть.
ночь. Жить хочется. Так точно, ваше благородие. Хочется. Таким образом, на участке отряда обстановка практически постоянная. В среднем 2 огневых контакта с противником в день. Это значит, что противник, прощупывая надежность наших границ, готовится к решительным действиям. О политической ситуации вы все знаете. Товарищ Могилов, доложите, чем располагает ваш аппарат. Донесение по прямому проводу Управления пограничной охраны и войск полномочного представительства ОГПУ Дальневосточного края. Расстрелы, повешения, пытки советских граждан подтверждены документально. Китайские солдаты и русские белогвардейцы мародерствуют. Избивают людей до потери сознания. Белогвардейская пресса в нецензурной форме пишет невероятные, провокационные вещи при полной поддержке китайских властей. Расстрелянных советских людей полиция и солдаты зарывают за Харбинским кладбищем. Партийцы и комсомольцы разыскали это место и ночью тайно вырыли несколько трупов с отрубленными головами. Из лагеря Сумбэй, где содержится до 3000 советских граждан, служащих КВЖД, получена записка. Терпеть больше не можем. Пришлите яд. Смотрите и запоминайте. Это не люди, это бешеные псы. Да, эти не пощадят никого. Идемте. Белым видением тает старого мира последний сон. Молодость, доблесть, Мадея, дом. Молодость, доблесть, Мадея, дом. Молодость, доблесть, Мадея, дом. Молодость, доблесть, Мадея, дом. Минуточку. Алло, Москву.
Москву. Москву. Барышня, Москву. Срочно Москву. Господа, за мной! Прекратите! Прекратите! Руки прочь! Пошел! Пошел! Тогда Хабаровск. Алло. Хабаровск. Хабаровск. Докладывает генеральный консул Советского Союза в Харбине Мельников. Здание советского консульства подверглось нападению со стороны местных полицейских и белогвардейцев. Срочно прошу связаться с Москвой. Ваши действия незаконны. Это провокация. Я заявляю решительный протест. Цукани. Обыскать все помещение. Особое внимание документам с грифом «Секретно». Сотрудникам консульства оставаться на своих местах. Не разговаривать. Молчать. Документов Пленума ЦК Коммунистической партии Китая. Июнь 1929 года. Империалисты толкнули гоминдановское правительство на налет и обыск советского консульства в Харбине, рассчитывая под предлогом захвата КВЖД организовать военное выступление против Советского Союза. В интересах национально-освободительной борьбы Китая трудящиеся Китая должны решительно подняться на защиту Советского Союза. Господин посол, народный комиссар, товарищ Литвинов, ждет вас. Господин посол, правительство Союза Советских Социалистических Республик уполномочило меня заявить самый решительный протест по поводу действий китайских властей в Харбине и на КВЖД. 大使先生，苏维埃社会主义共和国联盟政府授权我对中国当局在哈尔滨和中东铁路沿线的行径提出最坚决的抗议。 Моей стране причинен огромный материальный и моральный ущерб. 我国受到物质和道义上的巨大损失。人民委员先生，我不能同意你们做出的评价。Господин народный комиссар, я никак не могу согласиться с подобной оценкой. 如果你同意的话，我将用俄文来解释。Я прошу разрешения все объяснить по-русски. Очень сожалею, господин народный комиссар. Вполне по-дружески могу сообщить, что местные власти ОРВП действовали так потому, что в здании советского консульства проходило заседание Третьего интернационала, что недопустимо. Я прошу вас довести до сведения президента Чан Кайши следующую ноту советского правительства. 请把苏联政府的照会转交给蒋介石总统。 Правительство Союза Советских Социалистических Республик вынуждено заявить, что так как китайские власти всеми своими действиями доказывают явное свое нежелание и неумение считаться с общепринятыми нормами международного права и общения, то СССР со своей стороны
отныне не считает себя обязанным руководствоваться этими нормами в отношении китайского представительства в Москве, и что за этим представительством и консульствами впредь не будет признаваться право экстерриториальности. Я не смею вас более задерживать. Господин полковник, вам госпожа Разметальская. Я принесла вам полную программу. Взгляните и утвердите, если, конечно, не будет уточнений. Если не возражаете, завтра, сегодня много дел, писанины. Угу. Это в Токийский банк. К вечеру будет еще 5 раз постольку. Должен составить ведомости для рассылки денег в банки Европы и Америки. И такие доходы дает вам ресторан? Ресторан. Главный источник – та сторона. Как? СССР. Мы экспроприируем ценности. Забираем с плантации мак. А это опиум, это 1000. Вы так мне доверяете? Вас послал мне Бог. Я ждал. Верьте мне. Вот видите? Бог. А вначале вы полагали... Я понимаю. Смерть, кровь. И на этих деньгах тоже. Вы не задаете мне вопросов, но я их вижу в вашем сердце. Бандит, палач, убийца. Молчите. Я еду завтра в Пекин. Поедемте со мной. Вы все поймете. Итак, до встречи, господин Лю. Как договорились? «11 лет назад страдалица умер за нас.
они вызывают о справедливости. Будет справедливость, святой отец. Будет. К чему эта комедия? Что общего между тем, что вы делаете, и этими романовскими мощами? Мне казалось, вы серьезный человек. Вы помните деньги на столе? На моих счетах сотни тысяч. Вы думали, я прожигаю жизнь? Содержу любовниц и лошадей? Нет. Я веду святую борьбу за святое дело. На русский престол должен вернуться законный царь из дома Романовых. Пока я жив, я буду делать для этого все, что могу. Господи! Романовы. Мираж. Фантом. Их имена давно забыты в России навсегда. Сергей Владимирович. Ах, Сергей Владимирович. Неужели мы только тени и служим теням? Неужели наш изначальный удел – тьма, а наши муки, наш крестный путь бессмыслица? Ведь мы же русские. Господи, мы же русские. А где она, Россия? И где мы? Вера без дел мертва есть. Поэтому я проливаю кровь, свою и чужую. Вы поймете, наша цель святая. Придет час, и первопрестольную огласит звон колоколов и радостные крики народа русского. Аминь. Да. Цель оправдывает средства. Это еще Макиавелли сказал. Нас ждут. Пора. Китайский народ не раз с успехом совершал то, чего не смогли сделать ни Александр Македонский, ни полчище Аттилы и Тамерлана. Если вы сейчас объединитесь с нами и поможете раздавить большевиков, мы отбросим их за Урал. В таком случае я гарантирую вам определенные материальные компенсации. Очень хорошо. Вы предлагаете республиканскому правительству Китая помочь восстановить монархию. Очень хорошо. 10 лет назад вы имели армию, оружие, поддержку всего мира, а против вас сражались оборванные фанатики, и они вышвырнули вас вон. Очень хорошо, но нет логики и отсутствие здравого смысла. Простите, вам не нужны сопредельные территории? Вы не смотрите в будущее. Управляющий банком Китая Джан Заус сказал: если мы не сбалансируем доходы и расходы, наш народ превратится в скопище хонхозов и нищих. Извините, у Китая много своих проблем. Китай не может еще решать и ваши. Обратитесь к японцам. Но администрация особого района восточных провинций помогает нам, насколько может. Глава ОРБП Джан Зуолин был хунхозом. Его сын Джан Сюэлян тоже хунхоз. И вы тоже, извините, мыслите как хунхоз. Что это? Это государственные чиновники. Они брали взятки и подрывали основу государства. Можно просить убийцу, взяточника нужно убить беспощадно. А почему тела не убраны?
Служащие, которые приготовились взять мзду, увидят это. Я, думается. До свидания. Главари иммиграции пытаются контактировать с представителями центрального нанкинского правительства и японцами. Толкают Китай на дальнейшее осложнение отношений с Советским Союзом и прямые военные действия против СССР. В случае захвата власти в СССР обещают китайцам территориальные уступки. Документальное подтверждение вам направляется. Руководство приграничным бандитизмом осуществляется местной организацией «Младоросс». Во главе Алексеев, он же Серж. Ликвидировать сложно, у него серьезная охрана. Что вы предлагаете? Где-то у границы у него есть конспиративная квартира. Заимка, точнее. Где? Пока не знаю. Но, вероятно, смогу туда попасть. Там надо организовать засаду. Пойди туда не знай куда, принеси то не знай что. Это ничего. Я попытаюсь составить план местности и запомнить направление. Человек, абсолютно владеющий топографией, чекист-профессионал, найдет это место на карте и обставит его. Но, к сожалению, такого человека у меня нет. Мои ребята простые рабочие, крестьяне, и вы слишком много от меня хотите. Я сам в армии тоже не служил. Надо думать. Да, вам просили передать благодарность по вашей информации и документам. Наркомендел предпринял определенные демарши. На сегодня все, товарищи. Товарищ полпред, Могилов прибыл по вашему приказанию. Проходите. Есть предложение направить вас в Харбин со специальным заданием. Хотите подумать? Нет. Я согласен. Хорошо. Моим приказом вы временно откомандировываетесь в распоряжение представительства. Отсюда едете в закрытой машине. Садитесь. Вас поселят на окраине города, в нашей квартире. Адрес в Харбине, Дворянская, 12, магазин «Музыка». Хозяина зовут Фомичев. Скажете, моя сестра учится, нужен инструмент. Он извещен. Встреча ровно в 2 часа дня в обеденный перерыв. Двери будут открыты. Что я должен сделать? Фомичев сообщит приметы местности, определите ее по карте. С помощью Фомичева организуете засаду на заимке. Возьмете некоего Сержа Алексеева. Это опасный государственный преступник. Потом доставите его сюда, живым. Об этом помнить. Но в крайнем случае я могу... Нет, только живым. Нужен процесс. Открытый, политический. Нужно обвинить и разоблачить белогвардейщину Харбина. Есть конкретная вещь. Это Алексеев назовет нам своих людей в пограничной зоне. С бандитизмом необходимо покончить. И вот еще что. Это, так сказать, в самом крайнем случае. В ресторане «Эксельсиор»
работает певица. Она там одна, не спутаете. Если что, обратитесь к ней. И второе. С послезавтрашнего дня на 50-м километре Харбинского тракта вас будут ждать 2 человека с лошадьми. Назовете свою фамилию. Вопросы есть? Извините. Товарищ полперед, 1 минуту. Все. Вопросов нет. Желаю успеха. Скажу откровенно, по-товарищески. У нас сейчас нет человека для этой операции, поэтому возникла ваша кандидатура. Вы владеете китайским, новый работник, и будем надеяться, пока еще вне поля зрения китайцев и японцев. Все. Желаю удачи. Подозрительных связей не зафиксировано. Она приходит в Эксельсиор, уходит домой, никаких встреч, контактов. Голубка Божья. Вы допускаете, что человек из СССР не агент ГПУ? Вы не учитываете особых обстоятельств сегодняшнего дня? Нет. Я подозреваю госпожу Разметальскую априорно. Разве что она уже дважды была в музыкальном магазине Фомичева и купила рояль. Она певица. Это верно. Но других фактов, к сожалению, у меня нет. Хотя, знаете, в частном разговоре, в обычном, за чашкой чая, мне показалось, она пыталась меня склонить... Да-да, склонить к возвращению в СССР. Я боюсь. Я назвал вас подлецом и бандитом. Она донесла? Пока нет. Вот что. Поступим вопреки фактам и логике. Возьмите китайца. И в обеденный перерыв, когда магазин опустеет... Он всегда пуст? Тем более. Потолкуйте с Фомичевым. Скажите, что нам известно, что Разметальская агент ГПУ, а он, Фомичев, резидент или как там, связник, неважно. Грубо. Да. А если? А вдруг? Эта женщина мне нужна, и я должен быть в ней уверен. Понял. Через 5 минут обеденный перерыв, господа. Где ваши приказчики? Простите. Зачем вы так? Работа такая. Он не умер? Живой.老张，你在干嘛？站在这里干嘛？你站在这里休息休息。你休息啥？还休息的干活？你休息还休息？天天光休息了，不干活了的，那还行了？我干活，还休息，哎，不该休息。
Руки! Встать! Оружие. Вы убили Фомичева. За что? Мы его допрашивали, а он молчал. Что вы от него хотели? Признание. Признание об одной женщине. Конкретнее, какой женщины? Певицы. Певица из ресторана «Эксельсиор». Владелец подозревал... Подозревал? В чем, в неверности, что ли? Что она из ГПУ. Кто владелец ресторана? Кто владелец ресторана? Полковник Алексеев, кличка Серж. Личный резидент великого князя Николая Николаевича здесь, в Харбине. Хорошо. Но учтите, если хоть слово солгали. Что вы, у меня же дети. Сейчас поедем в ресторан. Да, конечно, она как раз сейчас выступает. Так вот, если спросят, мы вместе воевали в гражданскую. Да. Вместе отступали. Вместе отступали, вместе воевали. Не смотрите вы так, осуждающие все на кривлянье голодной, как котки. Я за 20 секунд опьянела совсем от стакана банановой водки. Ведь я институтка, я дочь камергера. Вот осколок былого, кровавый рубин. Теперь сутенер, моя атмосфера. Привет, иммигранты, свободный Харбин. Мой отец в октябре не стремился бежать, и для белого флага он сделал немало.
спор трибунала. И вот я институтка, я дочь камергера и преданный продал отцовский рубин. И нет больше в жизни ни смысла, ни цели. Привет, эмигранты, свободный Харбин. Отчего же, полковник, твой лоб так нахмурен? Отряхни, милой родины, горькую пыль. Мы ведь желтые листья, и гонит нас буря. И это к несчастью печальная пыль. Да, я дочь камергера, и нет мне прощения, и милости нет, и нет больше Бога, и нет больше веры. Привет, эмигранты, последний привет. Куда вы, господин полковник? Туда. А? Здесь очень жарко. Ну что ж, пойдемте. А зачем? На воздух. Только вы понимаете... На воздух, полковник, на воздух. Ну что вы, господин полковник. Вы знаете где-нибудь здесь укромное место, где мы можем поговорить? О чем? Это. Идемте. Oh, my darling. Babe, honey. Will you follow me? Здесь есть одно укромное местечко, где мы можем спокойно поговорить. Ну, вот и хорошо. Прошу вас. Я тоже прошу вас. Прошу. Ну, давайте. Да, что вы делаете? Что вы делаете? Безумец! Пустите меня! На помощь! На помощь! Выпустите меня! Лешенька, вот как встретиться довелось. Фомичев убит. Я на грани провала. Нужно торопиться. Я достану машину, такси. Главное, чтобы этот Серж сел в нее. На 50-м километре Харбинского тракта ждут.
Ну, на крайний случай скажешь мою фамилию. А если что? Он не ездит в такси. Другого выхода нет. Я пошел. Господи. Он не ездит в такси. Нахаловку? Извините, это бандитский район, а жизнь одна. Офицер? Бросьте, я никуда не поеду. Значит, офицер, где воевал? Зря стараетесь. В этот час в Нахаловку никто не поедет. Дерьмо все это. Хорошо. 10 тарифов. Деньги вперед. Ну что ж, с этого надо было начинать. А то офицер воевал. Вы знаете, кем я был в 18-м? Умрете. Не догадаетесь. Монахом. Монахом? А потом вешал красных, своих, кого прикажут. И с большим плезиром, между прочим. А почему? Да потому что человек дерьмо. И на перекладине ему самое место. А вам чего в Нахаловке? Насчет опиума или проституток? Или. Окей. Ну-ка, притормозите. А чего здесь? Я вас ждал. Знаете, мне ужасно не нравится Барков. Я видела его с вами. Вы ему верите? Почему вы спросили о нем? Он ненавидит вас. Учтите это. Спасибо. Я хочу попросить вас поужинать со мной. Если мое предложение неприемлемо,
Скажите прямо, не беспокойтесь. Я вам не сделал ничего плохого. Итак, я согласна. Я согласна. Мы взрослые люди. Я должна стать вашей любовницей. у меня не было любовниц. Я никого не любил. Вы можете мне верить, не верить. Но вы мне нужны. В качестве кого? Не знаю. Не знаю, пока не знаю. Не торопите меня. Я вам отвечу. Только не сейчас. И, пожалуйста, не здесь. Знаете что? Поедем ко мне. Нет, не бойтесь, Ник Барков. С сегодняшнего дня я снимаю прекрасную квартиру в центре города на Гиринской. Я вызову машину. Нет. Не надо. Обойдемся без машин. Без ваших людей. Вам решать, но это моя просьба. Хорошо. Такси можно взять у подъезда. Их всегда много в этот час. Прошу. Такси! Прошу вас. Ну что ж. Ну, в конце концов, вызывайте вашу машину. Я согласна. Куда прикажете? Гиринская, 31. Окей. По-моему, нам прям. Да нет, здесь ремонтная работа. Тогда сейчас налево. Черт. Что-то с мотором.
Москва. Председателю Объединенного государственного политического управления товарищу Минжинскому. В результате служебно-оперативных мероприятий, проведенных полпредством ОГПУ Дальневосточного края совместно с пограничной охраной, на территорию СССР доставлен опаснейший государственный преступник Алексеев Сергей Владимирович. Констатирую резкое сокращение погранично-политического бандитизма и упадок активности организации младороссов. Полномочный представитель ОГПУ Дальневосточного края Дерибаска. Товарищ Минжинский, как фамилия чекиста, который столь успешно выполнил наше задание? Могилов, товарищ Сталин. У него есть дети, жена? Нет. Родители или родственники? Мать и, кажется, сестра. Уточните и сделайте все необходимое для этих людей. Семья чекиста Могилова не должна нуждаться ни в чем. Вы продумали, как наградить участников этой операции? Продумал, товарищ Сталин. Их надо наградить высшими знаками отличия. Они заслужили это. В начале октября 1929 года пограничные и внутренние войска совместно с частями Красной Армии дали сокрушительный отпор белокитайским и белогвардейским силам, вторгшимся на советскую территорию. В связи с чем ЦИК СССР наградил пограничные войска Дальневосточного края орденом Красного Знамени. В телеграмме товарищу Минжинскому пограничники Дальневосточного края писали: «Беспощадно борясь с контрреволюцией, мы, верные заветам Феликса Эдмундовича Дзержинского, обеспечили нерушимость советских границ.